Когда ты находишься в сообществе несовершенных людей, ты меняешься. Твой брат и твоя сестра – это не жало во плоти и не крест. Это благословение, которое дано тебе, чтобы ты изменился и стал похож на Иисуса Христа. Знаете, где мы учимся прощать и любить людей по-настоящему? Скажите это место, назовите это место. Церковь. Вы заметили, что людям легко любить грешников, прощать грешников, но очень трудно прощать братьев и сестер. Потому что на грешников мы смотрим, как на они же грешники, что с них взять? А это верующий. Как он мог? Как он посмел? Какой он верующий? И мы носимся с этими ранами постоянно. Но я точно знаю, друзья, что церковь – это единственное место, где грешники становятся святыми.